Друзья, всем привет! Сегодня у нас на календаре 22 января, и мы сегодня вновь приехали в нашу родную деревню, мое родное село. Приехал по делам, время уже половина 12-го, и не могу, тем более такая прекрасная погода, я не могу не сходить на речку, так как река здесь в шаговой доступности, буквально 15 минут ходьбы. Не могу не пробурить несколько лунок и не проверить, клюет ли хариус, потому что сегодня погодка просто изумительная для рыбалки, не знаю как для рыбы. Минус 3. Буквально вчера еще было минус 30, позавчера. Вчера было минус 10, сегодня уже минус 3. Вот такие вот резкие перепады. Пойдем проверим, как у нас на Печоре обстоят дела с рыбалкой. На озерах, как вы видели, в последний раз, когда мы ездили с Григорьевичем, клевало слабо. Игорь был, Иван Григорьевич. Мы поймали на троих только 9 окушков. Сейчас здесь мы с прошлого года не были. Сейчас посмотрим, как у нас обстоят дела на Печоре. Вот такая вот у нас красавица деревня Покча. Стоит на высоком берегу, на левом берегу реки Печора. Народу здесь осталось мало. Раньше здесь при Союзе Советском было около 400 человек. Сейчас, не знаю, сотня наберется, если то хорошо. А вот там вдалеке виден мой дом. Вот он стоит на крутом высоком берегу, крайний дом. Скоро наступит весна, и мы будем здесь жить и красоваться красотами нашего северного края, нашего Припечорья. Летом здесь хорошо, а зимой не очень. Я не завидую. Я сам здесь провел все детство в этой деревне. Держали скотину, работали с утра до вечера, так как день зимний короткий, да и летом работали. Работы хватает, скотина. Держали даже 3 коровы. Было у нас 3 коровы, естественно, годовалые, там, мелкие, там, около 5-6 голов крупного рогатого скота. Свиней держали, курей держали, кролей держали, там. Все пробовали, все подержали. Были с мясом, были с рыбой, были с молоком, сметаной, все было. Несмотря на то, что в 90-е был везде голод и разруха, мы выживали за счет своего сельского хозяйства. Теперь я здесь живу только летом. Как снег тает, приезжаю, снег ложится, уезжаю в райцентр, живу там. И каждый приезд на родную землю у меня аж душа радуется и поет. Короче, ладно, друзья, я отвлекся немножко, поехали. Пойдем вот сейчас туда, по лыжне. Лыжи я с собой не взял, ну, думаю, тут недалеко, буквально метров 200-300 осталось. Так что доползем. Лыжня свежая, значит, кто-то там уже рыбачит. Ну а кто, сейчас мы это увидим. Питанинес. А кыз боли изда бір промойтама. А таннам иры. Тан иры. А таннам нормальный. Ужас. А там вот кыз есть воли. Ужас. Опасно. Ты на меня не могу сказать, но итальный. А мой. А кыжна ты сидишь косян. А вот это ну как звучало? Часто. А. Сюда вертала таб дулус и просто чикуя. Саорче me знаете муна, после можно закулать. А турун бокоплав где-то мормыште катать. А ты лысо косян лунка шуйный? Бедя скрытала, сюда не сидишь. Один барбаски у нас. Хотя корзу сам Оксана. Сосед. Нет, да. Сосед, здорово!
Как жизнь молодая? Модичная полетит. Только слышно. Меша Китурез! О, Йорш! Вот он. И сорвался, да? Да. Вот, пока сидели, трещали, удочка чуть ли в воду не нырнула. И вот он, первый хариус, и сошел. Хорошо, что не в лунке сошел. Он, наверное, тоже решил послушать, о чем, да, о чем мы здесь говорим. Вот. О, первый вот такой Стоячку взял. хариус. Любит стоячку. Хариус. Янцикадан. А я тут... Хариус. Хариус? А помнишь, это было написано в универсале? Продавали-то. Хариус. Хариус. Ну, это, наверное... Да. Так как Виталий сказал, что здесь было тепло, все промыло полностью, было все открыто. Вот там открыто еще. Здесь тоже. И теперь это очень опасно. Вот проходили, как вы видели, там есть полыня. И каждый шаг лучше... Опа, вон, о! Или что это? Нет, это первый лед. Лучше проверить. А первый лед протыкается. Ладно, здесь пока пробуримся и попробуем. А там видно будет. Не джульвула, а параш. О, есть поклевка. Есть поклевка, есть поклевка. Что-то очень осторожно. Клюнул разик, вот поставил только первую удочку. Начал собирать вторую. Была сразу же поклевка, но очень-очень осторожная. Может быть, это ёрш? Не знаю. Больше не хочет. Раз, два, три. Активности 0. Ладно, пусть пока стоит. Мы попробуем на червячка. Там у меня стоит на опарыша. Здесь попробуем на червя. Пробурил вон 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лунок от берега к центру. Сейчас будем пробовать. Вот Виталий обрыбился уже второго хариуса, вон такого. Новые лунки, и вот он. Новый хариус. 1, 2. Ну-ка давай третьего вытаскивай, пока камеру не выключил. А там у тебя что, сверху ловит или еще не это? Еще не успел. Только про... А, прикормку заранее кидал, да? Сколько у меня оставалось, но я сейчас дополнил, поставил. 20 назад. 20 минут. А Может. Удочку только что. Вот. Только начал кидать, сразу ударил, да? Вот так. Дошел до дна. Так стал поднимать. Все, один и был. На камеру не хотят. Скромничают. Скромничают. Вот раз, вот два. Теплынь сегодня хорошо.
Лунки не мерзнут, ветра нет. Только не знаю, как хорошо ли это для рыбы. Ну что, будем буриться, будем искать. Сейчас попробую там вдоль тропы вертикально, вдоль берега пробуриться. Но дырку вижу. Дырка стоят. Чуть-чуть, сейчас зайти ручью сбирать. Все на берег дурас. Коли теперь полностью ушил, я сказал, были куз. Полностью. Чем почти там ушил стану, да и так. Я сначала пешней пройдусь, потом бурить буду. Местами, вот где-то, где натоптано было, где рыбачили, лед сантиметров 40, наверное. Но структура льда такая рыхлая. А где? Где? Где-то и вообще льда нет. Будем пробовать везде. Кто ищет, тот найдет. Так, пробурил около 20 лунок вдоль по течению, поперек течения. Ни одной поклевки. У Виталия тоже пока тишина. Будем дальше буриться. У Славика тоже тишина, да? Нашел ершовую лунку? Ну да. Штук 10-15 лунок, и одна клюет только с ершами, да? Ну. Сейчас вам покажу, какой. Да что ты будешь делать? Какой опасный лед. Вот здесь я бурился. Лед так, сантиметров где-то 10, где-то 15. А вот здесь, вон, вообще нету льда. Вот. Просто вот полыня, глубина метра 2 здесь течением. Просто вот так вот промывает. Прямо рядом с тропой. Вот здесь тропа натоптана. Лед есть. А тут с лесу вытекает теплый ручей. Не знаю, почему он теплый. Летом он ледяной, а зимой вот он вот так вот вдоль берега все вымывает. Там вот даже не замерзает. И вот так вот все опасно. Шаг влево, шаг вправо, можно провалиться. Каждый шаг нужно тюкать перед собой пешней. Или отмечать вот так вот ветками. Где рыбачили, там еще более-менее лед. А где лежит толстый слой снега, там снизу все вымывает. Здесь вытекает еще одна речка. Тоже опасно, вон промоина везде. Надо быть очень и очень аккуратным. Пока тишина. Времени остается все меньше и меньше. Для рыбалки у нас время уже час. Ну, часик еще порыбачим. Может быть, вечерком что клюнет. Вот и моя первая рыба. Время уже 14:12, третий час. Я уже без всякого настроения, ни одной поклевки, трясу. Пробурил где-то около 30, наверное, лунок. Я даже не смотрел. И вот такой он красноватый даже какой-то сиг. Как щука на этом, на саряты. О, клюнул на нимфу. Я даже не смотрел в ту сторону. На нимфе вот опарышек. А тут у меня тяжелая мормышка. С червячком. Я, короче, периодически хожу туда и обратно. Вон. Тут у меня везде лунки пробурены. Тут пробурены. Тут.
ходил. Ну и вот. Не клевало ни одной поклевки. А тут просто сам по себе повис. Я даже не заметил, что клюнул. Трясу, смотрю, уже тяжело трясти. Не заметил даже, как он клюнул. Виталик там перегородку делает. Заводь. О, клюет, Виталик, клюет. Вот. Тоже сижок, нет? Гигантик. Хорезок. Хорезок. Настоячку взял. Уже время-то не... Вот и время. Может, вечерний клев еще будет что-то, нет? Ничего себе. Такое время не берет обычно. Вон такую перегородку Виталик сделал. Поставил палки. Базу, посмотрим, что получится. Да, поставил кормушку, и тут вот палки к палкам привязывает ветки от елок. Делает типа заводи здесь. Посмотрим, что действительно получится. Я знаю, что такие перегородки делают, чтобы сетку поставить. Ну, типа втыкают жерди, пропиливают или продалбливают полосу жерди, потом вилами ветки также лапника суют. Получается тиховод, и туда протягивают сеть. Время 3 час, а у нас еще светло. С каждым днем день все длиннее и длиннее. Славик, что, поймал еще, нет? Один? Зато хороший. Славик тоже поймал хариус одного. Короче, мы со Славиком по одной рыбке поймали. У меня сижок, Славик. Сижок у меня. У меня сижок, у Славика хариус. А Виталика уже 4-й, да? Да. 2 хороших и 2 поменьше. 2 хороших, 2 поменьше. Все хариусы. А я, получается, вот так вот не смотрел, трясу просто. Ну, не трясу, даже шевелю. Смотрю, что-то мне тяжело трясти начал. Отрёшься. Ну вот, от нуля ушли. Размочили счет. Что, проволока кончилась? Да. А у меня веревка есть. На. Шпагат. Привяжи еще одну. Ее можно на 2 части, можно на 4 части разделить. На 2-то 2 привяжешь, а на 4 это комбикорм вешать. Видишь? А, у меня капроновая веревка-то есть. Прикольно, длинная ведь. Ну, смотри, а что ее тратить будешь? Вон, ее привяжи, да и все, шпагат. Так, ну что, время у нас 15:06, а в принципе еще видно, можно еще рыбачить минут 10 как минимум, но ни у кого не клюет. У Славика 1 хариус, у Виталика 2 крупных, 2 поменьше, и у меня вот такой вот один единственный сиг. Все, такая сегодня получилась короткая рыбалка возле моего родного села. Отметились, проверили. Сюда мы приедем еще где-то через месяц, если будет лед. Проверим. Здесь мы были с Игорем последний раз перед Новым годом. Прошел как раз около месяца. Так что встречаемся мы в следующий раз на другой рыбалке. А на какой вы увидите. Это будет скоро, друзья. Всем пока, всем до свидания.